Рудеус, поздравляю тебя и рада, что ты исцелен. Сильфиета, мои поздравления. Да, спасибо вам. От всего сердца желаю вам счастья. Пусть вы всегда, всегда... Простите, не понимаю, что на меня нашло. Скажи, Эленалис, ты случайно не моя бабушка? Отец мало что рассказывал о бабушке, но то, какое он ее описывал, очень похоже на тебя. Сильфия, думаю, лучше продолжить этот разговор немного позже. Конечно. Рудеус, ты прекрасно знаешь, какая я распутница. Ну же, не волнуйся так. Я никогда не брошу Сильфи из-за того, кто ты. Но ведь... Лучше бы переживала, что теперь ты родственница столь ненавистного тебе пола.